И я хочу сказать, что мы, конечно, консервативны. И мужчины у нас будут поздравлять женщин, а женщины будут поздравлять всех мужчин с Днем влюбленных. Дай Бог, чтобы любовь победила зло. И так будет всегда. Потому что любовь – это победа, любовь – это жизнь. Спасибо вам, мальчики. Спасибо нашим Беркуту, нашим МВД ребятам. Мы с ними, мы с вами. Мы, женщины, вас обожаем. Наши доблестные, вот наши доблестные воины, Иван, в этот молодец, солдаты так держать. Так точно. В этот прекрасный день, налитый солнцем, лучами любви, хочу пожелать всех девушек, мужчин с этим прекрасным праздником, Днем Святого Валентина, любите друг друга, чтобы на ваших в этот день никогда не исчезала улыбка в этот день, чтобы все у вас было прекрасно, чудо, файно. Все, всех с праздником Святого Валентина. Сила. Любите друг друга. Спасибо. Ну. Спасибо. Все, а теперь мы приступаем к, к завершению нашего поздравления, хотим в небо пустить эти... Ребята, а на Майдане подожгли колеса, и черный дым стоял над улицей Грушевского. Это дым, это их черное дыхание, это изнутри они извергают свою душу, черную, грязную и вонючую. Но мы все равно, мы все равно... Все люди хорошие, но про поступки бывают не очень. Поэтому в этот день классный мы не будем омрачать праздник. Да. Мы по... Пустим. Да, значит, то, что... Все равно добро победит. Да, добро победит. Наша любовь полетит. Я хочу передать на той биг, мы не на баррикадах, а на те баррикады, что складывайте уже свои зажигалки, не надо подпаливать колеса, расходитесь домой, идите любите своих жен, жены любите своих мужей, любите свои семьи, будьте семьями, семьями, потому что любовь, она всегда победит. Любите друг друга. И хочу обратиться, украинцы, давайте любить друг друга. Любовь сильнее всякой силы на земле. Только любовь выведет Украину на первые места в мире. Только народ сильный, который будет любить друг друга, сможет победить проблемы, трудности экономические, неурядицы, которые есть в нашей стране. Победит любовь! Да здравствует любовь! Давайте. Мы любим всех украинцев! Мы любим всех украинцев! Мы любим! Мы любим всех украинцев. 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 Давай, давай, давай. пошел, а где моя розочка? Спасибо. Ты интересна? Давай, сынок. Ты спасибо. спасибо. Спасибо большое. Подарить вам розочку с праздником. Любви, счастья, спасибо. здоровья. Всего там. Привет, О, <святый> дом. Вот, молодой человек, без розочки, дама. <святый> Держите эту розочку, с праздничком вас любите и будьте любимы. Да, еще. А у нас мужчины есть. А белый лебедь на пруду качает пашую звезду на том пруду, куда тебя я приведу. А белый лебедь на пруду качает пашую звезду на том пруду.